Начнем с первого. Так, для чего я говорил царапины сделать, отметки, потому что маркер смылся, а отметка, где красный кабель, осталась. Вот есть точка красного, то есть ее надо поставить так, чтобы эта хлеба была на красной. Тогда вращаться будет правильно. Так, сейчас мы... За окном такой дождь, град. Сегодня вообще погода такая. И вот как теперь выглядит якорь с новыми щетками. Выглядит чистый, как новый. Теперь проводы все прочищены, щетки новые. Сейчас все смазано. Попробуем надеть крышку. Так, что я говорил, надо еще делать, чтобы эта крыша шаровой подшипник поставить ровно, чтобы он оделся хорошо на валу. Сейчас коротко мы проверим. Прежде чем собирать его, просто посмотрим, что делать. Так. Все, мотор готов к работе. Сейчас мы его закроем и тоже проделаем состав. Да, чуть не забыл сказать, перед тем как закрыть, не забудьте одеть опять нефритовые пластинки. Первая ставится большая, чтобы не сползали щетки, все, потом ставятся маленькие. Вот, и только теперь можно закрыть крышку. Наша красная точка вот здесь. Вот первый мотор закрыли, завальцевали, наждачкой немножко очистили и готов к работе. Один спасенный мотор есть. Так, будем продолжать и дальше. Вот как видим, мы завальцевали второй мотор, и результат работает как новый. Не есть разницы. Так что результаты пока радуют.
после завальцовки обязательно проходить наждачной бумагой или напильником, чтобы убрать заусеницы. Вот так, чтобы не было заусениц никаких, чтобы повредить руки. Так, собрали еще один мотор. Сейчас я замкну. Здесь клемму, что? Здесь. Сейчас. Это же будут отчетки, мантийские, да? Вот почему обычно, когда я делаю, если маленькие щетки, что-то лучше заменять полностью новые. Я хотел показать самые бюджетные варианты ремонта. Так, это мы осталось у нас 3 мотора, 3 щетки. Сейчас мы продолжим. И вот уже 4-й мотор завальцевали. Это уже интересно. Крутится. Крутится. Контакты, проверить контакты. Так, как с ватом. Работает как все. Так, еще осталось 2. Так, еще 2. Так, новые я трогать не буду. Я обещал, мы сделаем самый бюджетный ремонт. Так, и вот 5-й мотор уже опять готов. Все работает хорошо. Так, еще остался 1. Так, новые щетки я уберу. Использовать не буду. Как и договаривались. Используем наши. Так, вот последний двигатель. Сейчас я его сделаю и покажу. Итак, собрал последний мотор. Пришлось поставить сюда новые щетки. Потому что эти, которые выбрали, были меньше и очень болтались. Поэтому я их оставляю, может, в другой мотор пойдет. Вот сюда вставили новые щетки, щеткодержателем. Так, и теперь наш результат. Так, ну что, друзья, вот за это время мы отремонтировали, разобрали, промыли, сделали 6 моторов. Все затраченные средства у нас, 2 щеточки и 1 новая щетка,
держатель с щетками. То есть это 2 евро. Цена ремонта 6 моторов кабарстанцем в 2 евро. Так что я хочу сказать. Не бойтесь, берите, делайте. Конечно, купить новые проще, легче всегда. Но результат, когда вы достигаете делания своими руками, все работает намного приятнее. Так что берите, дерзайте, не выкидывайте старые моторы. Как я говорю, этот старый только из-за того, что у него уже отошла, как вы видите, на якоре обмотка. Но и то я его не буду выкидывать, потому что он всегда пригодится. Пригодятся магниты, пригодится шестеренка, ей пригодится якорь, все пригодится. Так что дерзайте, берите, делайте сами. С вами был Павел. Пока-пока. Так что, кому это было интересно, подписывайтесь на мой канал. Будет еще много-много интересного. У меня есть второй канал, просто Пашка. Там больше я показываю про путешествия, развлекательный канал, канал отдыха. А это сугубо деловой канал, сделай сам, где буду показывать все возможное. Что буду делать, все вам покажу. У меня впереди много планов, будет стройка, будет ремонт, будет. Так что подписывайтесь, жмите колокольчик, ставьте лайки, так или так, пишите комментарии, мне все будет интересно. Если какие-то вопросы, буду очень рад.